Всем привет, ребята! Сейчас мы будем проходить программирование. Кто сейчас играет на Учеру, тому есть задание English в чате, чтобы получить новый стикер. И, кстати, давайте это попробуем. Давайте попробуем. Я не понимаю. Сейчас мы должны просто это. Если что там, наверное, 2. Зачем 2 равенства? Так, давайте. Все. Вот. Решать. Вот счетчик нужен, чтобы считать до 2 и бросать снова предмет. Вот, смотрите, получается только сложно. Смотрите, предмет подумать слишком рано, машина еще занята. Смысл? Давайте до 3 посчитаем так, что может быть так получится. О, что тут происходит? Надо дописать. Вот, ребят, смотрите, это придумала я. Но это очень сложно делать. Смотрите, все сейчас это. И нажимаем на кнопочку. Эй, валечка. Давайте пройдем, вроде должно работать. Правда, я так не считаю, что должно работать. Раз, работало. Ну что, всем пока, всем до свидания, до новых встреч.